为什么？ Мої вітання усім глядачам телеканалу Рівне 1 Ви дивитесь програму на часі з вами у студії ведуча Олена Семенович. І я з радістю сьогодні представляю наших гостей. Це Антон Геращенко поруч зі мною, радник міністра внутрішніх справ і Дмитро Якімець, кандидат у народні депутати по 152-му виборчому округу. Це місто рівне. Добрий вечір, панове. Добрий. Ну, перш за все, я хочу розпочати нашу розмову з Антоном, пане Антон, побиття невідомими у Харкові. Активіста, що зносив пам'ять. Леніну. Вже відомо подробиці цього інциденту і чи він якось розслідується. Я хочу сказати, що в наших соціальних сетях, в патріоні, дуже багато розганяється так званих фейків, тобто інформація, не відповідної дійсності, або не той, як вона подається. В Харкові не було подано за останні кілька днів ні одного заявлення про таке різне збійство. Я лично смотрел эту видеозапись. Наше подразделение киберпреступности сейчас вычисляет, где в первый раз появилось оно в социальной сети. За то, что эту запись могли сделать, например, на территории контролируемой террористами в Луганске или Донецке, но выдать ее, как будто бы это наказание активистов в Харькове за снос памятника Ленина. Поэтому на сегодняшний момент эта информация проверяется, хотя мы опять-таки не исключаем, что это может быть правдой, и может быть самый трагический исход данной ситуации. Но хочу сказать следующее. Тот человек, который задиктовывает под камеру... Этот Момент, да, то его голос очень легко узнаваем. В случае, если это действительно совершено преступление было и особенно тяжкое преступление, то этих людей можно будет вычислить и найти. Но я еще раз хочу сказать всем жителям равенчанам, которые нас смотрят: значит, 90% информации, которая вот исходит из Российской Федерации или нацелена на сталкивание лбами украинцев, противостояние, восток, запад, это идет именно со стороны России. У них всегда тысячи людей, которым платит Путин зарплату. Для того, чтобы они в интернетах, в соцсетях забрасывали различного рода лживую информацию. Задача главная столкнуть Восток и Запад, углубить раскол между людьми, потом обезоружить наших людей, сломить их дух, чтобы матери не пускали своих сыновей идти на войну, защищать Украину и так далее. Целые ці это цели. Ці вот так. Пане Антон, ви доволі активним є користувачем зокрема і соціальних мереж. Ведете сві, свої блоги також і е, доволі так впевнено е, висловлюєтеся щодо е, наших російських сусідів. Зокрема, спілкувалися так само активно і з паном Жириновським дали йому таку хорошу відсіч. Е, як можна оцінити ось цю інформаційну війну проти України? Е, як вона впливає? Я би хотіла ну, поцікавитися не тільки на українців, а в цілому. на свет. Ну, Во-первых, я хочу сказать, что Россия и Путин готовились к информационной войне много лет. Фактически Путин с 2004 года ставил задачу держать под информационным колпаком Украину. У нас свободно вещали все российские телеканалы, где хотели, в кабельных сетях и так далее. И несли лживую информацию о том, что в России все хорошо, а в Украине все плохо. Конечно, у нас в Украине не было, особенно после прихода Януковича, все замечательно, но российские телеканалы специально приукрашивали действительность России и говорили таким образом, давали посыл жителям Юго-Востока. Вот видите, как у нас хорошо, идите к нам. И когда начался Майдан, эта пропаганда приобрела просто невероятно лживые размеры. Вот, откровенное вранье, помните там заявление там, про трехлетних мальчиков, распинаемых там, на площади в Славянске и так далее. Значит, поэтому задача стоит какая? Мы сейчас очищаем постепенно наше информационное пространство. Уже около 20 российских телеканалов запрещены к вещанию в Украине. Я был э, инициатором того, чтобы милиция начала проверять кабельных операторов местных, а также вплоть до последней гостиницы, до дома отдыха, чтобы там не транслировалось со спутниковой антенны российских телеканалы. Доходило до того, что в Киеве лежали в военном госпитале бойцы, бойцы которых привезли ранеными из-под Луганска, включали телевизор, вот это вот было еще в июне-июле месяце, видели там Дмитрия Киселева, который рассказывал про украинских карателей. Это недопустимо. И информационная просто должна очистить. Но я хочу сказать еще, Украина, к сожалению, не имеет единой информационной политики. У нас нет агентства государственного или комитета, который бы вел бы целенаправленную информационную политику. В то время как Россия, под вот руководством Путина, тратит миллиарды долларов на дискредитацию Украины во всем мире. Президент Порошенко когда давал свое интервью группе журналистов, он рассказывал, что он приезжает на сессию ООН в Нью-Йорке, кругом развешаны бигборды с фотографиями что, и с информацией, что Украина убивает мирных жителей. Проплачиваются газеты, которых стоят сотни тысяч долларов одна статья в газете Германии, Франции, Америки о том, что Украина уничтожает людей и так далее. У нас был случай, когда мы один раз победили ярко в информационной войне. Я имел к этому некоторое отношения. Это когда сбили малазийский «Боинг». Буквально в первые же часы я знал о том, что это произошло со стороны Путина. И он в этот день вел свои установки «Зенитный Бук». Я об этом заявил через свой Фейсбук. Это подхватили средства информации. И Путин уже не смог открутиться от этого. Хотя стоило подождать полдня, и уже бы Путин бы все перекрутил в свою сторону, что это все равно сделали украинцы. Но мы этого сделать не дали. Но, еще раз говорю, нужно иметь серьезный информационный аппарат. И нужно смотреть на то, как работают наши дипломаты. Я, например, не знаю как гражданин Украины, который тоже платит налоги, как, сколько посол во Франции провел пресс-конференции для французской прессы, сколько посол в Америке провел такие прессы, сколько раз он выставил по телевизору, сколько раз он попросил, чтобы его куда-либо пригласили, я этого не знаю. А западные страны, их народы будут помогать нам, когда народы будут давить на своих руководства, чтобы они нам помогали. Пока мы этого не видим. То що потрібно на можливо на такому найвищому рівні зробити для того, аби все ж таки світ дізнавався правду про те, що відбувається в Україні і хто є хто? Перше, чіткі дати інструкції нашим дипломатичним представництвам. вони всі существують за счет налогів граждан. Вони повинні працювати, як білка в колесі крутиться, щоб весь мир знав що відбувається у нас в Україні, що це агресія Росії. Друге, это создание нікого органу власти, который будет давати інформаційну політику, фінансувати вещання на Америку, на Европу. На англійському язики Китаї в Росії і давати об'єктивну інформацію на весь світ. Поки цього немає. Зрозуміло. Пане Антон, хочу повернутися також ще до ситуації на сході країни, хто і як наразі забезпечує спокій, зокрема у тих містах, які вже визволені від е, сепаратистів. Ну і щоб, що чекати далі тим людям, які, хто можливо хто хоче повернутися у свої домівки, у свої рідні міста і села. Значит, когда весной фактически под ударами в путинской пропаганды и его террористов начала рушиться система милиции, которая, в общем-то, и не хотела защищать Украину, министр внутренних дел принял решение создавать отряды добровольческие милиции особого назначения. Такие отряды было создано более 30, в том числе это известные отряды Азов, Миротворец, Днепр. Донбасс, которые поддерживают общественный порядок в освобожденных территориях. А также входили в бои столкновения и воевали под Иловайском, в других местах освобождали наши украинские города. Могу сказать, что у нас есть проблема с тем, что на Востоке огромное количество милиционеров мы сейчас увольняем. Уже уволено около 4 тысяч милиционеров, и этот процесс не останавливается. Но есть вопрос, с кем их заменять. Заработная плата милиционера патрульно-постовой службы на сегодня 1700 гривен, что в Ровно, что под Луганском. И, соответственно, люди, которые готовы идти рисковать своей жизнью, э, сроднинию идти на такую работу не хотят. А, но тем не менее мы находим патриотов, мы находим специалистов и э заполняем такую рудо вакансии, хотя это не просто. Э, я крухой за справу Сберхут и які були причетні до розстрілу на Майдані. Значит, это важный вопрос, который беспокоит всех патриотов Украины. Я могу сказать вам откровенно, что те лица, которые непосредственно нажимали на курок автоматов 20 числа, чтобы сделал на их месте любой другой преступник. Они уехали и воюют сейчас против нас в Донбассе, в Крыму. Несколько человек, которые были задержаны в Киеве, это три человека, они находятся под следствием. Одного из них, я считаю, судья, который нарушил присягу перед народом Украины, выпустил под домашний арест. Этот человек сбежал и, скорее всего, находится также на территории, которую Украина не контролирует. Это, я могу сказать, просто пример того, что судьи так и не чувствуют того, что в Украине произошли изменения, что прошел Майдан, и даже э, грубо нарушают закон. Если человек подозревается по статье массового убийства, 115 часть 2 уголовного кодекса, вплоть до пожизненного заключения, пускать его под домашний рейс просто глупо. Хотя, конечно, еще суд должен был бы установить его вину, но тем не менее это было просто неправильно и, видимо, это мог иметь место какой-то сговор. Сейчас это судьи, генеральная прокуратура выдвигает подозрения в нарушении присяги. И я думаю, что, как и все равенчане и жители Украины, я бы хотел увидеть реальный суд над этой судьей и услышать ее аргументы, почему она так поступила. Коли ми вже заговорили про суддів, то е, чи буде власне відбуватися в Україні судова реформа і як це вплине на суддів, і чи самі е, сама судова система готова до цього в Україні? Чи любая реформа в законодавчому полі тоді, коли в парламенті буде як можна більше патріотів України. В том парламенте, который избирался в 2012 году, он избирался под контролем Януковича. В большинство депутатов проходило согласование через него. Реально патриотов было всего 170-180 человек. Потом после Майдана к ним еще, скажем так, прибилась группа бывших регионалов. Это где-то еще 67.